Друзья, всем большой привет! И сегодня я бы хотела вам показать один из вариантов создания осенних листочков из полимерной глины, как сделать это максимально быстро и очень интересным способом. Так, мы с вами определяемся с теми оттенками пластики, которые нам понадобятся. Для создания своих цветочков я буду использовать зеленую хризантему. Номер у этой глины 459. Вот, ну, у артефакта довольно обширная линейка зеленой пластики, и такие оттенки, допустим, как изумрудный, кленово-зеленый, пастельный зеленый, травяной оттенок, они также подойдут в создании такой листвы. Также, если вы хотите, чтобы ваши листочки были желтого цвета, можно использовать оттенки оранжевой и желтой глины. Итак, я подготовила свою глину. И сейчас отрежу два одинаковых брусочка пластики. Делать я буду два одинаковых листочка. Сейчас довольно популярны какие-то незамысловатые крупные серьги с крупными элементами. Поэтому мы сделаем два листочка для сережек гвоздик. Эта техника также подойдет, если вам нужно сделать какие-то листочки меньшего размера, чем будут у меня, либо наоборот еще крупнее для подвесок, либо для брошей. Смотрите, я раскатываю две вот таких капельки, немножечко их прижимаю. Сразу делаю две заготовки, чтобы мне визуально наблюдать за пропорциями своих будущих сережек, чтобы листочки были максимально одинаковые по размерам, в ширину, в высоту и в длину. Дальше я использую коричневый оттенок глины, он у меня взят из набора, но вы можете его заменить любым коричневым цветом, допустим, какао, шоколад, золотая охра, также подойдут сюда. И используя лезвие, я немножечко прокатываю глину и вот так ее стругаю, и по краешку вот эти вот отрезки, они неровные. Как получается, так отрезаю и добавляю их по краешку по всему периметру заготовочки. Я оставляю небольшой промежуток между вот этими коричневыми зазорами. Я не леплю их друг к дружке, а немножечко оставляю расстояние между ними. Также можно немножко добавить глины и по центру в хаотичном порядке. Точно так же добавляю отрезки пластики и на второй листочек. Теперь, используя какой-то инструмент, у меня это вот такая лопаточка, мы глину немного прижимаем к поверхности и к центру вот так ее утягиваем. Вот так я прижимаю, и такими же движениями я ее утягиваю к центру, но стараясь не деформировать именно основу, на которой мы лепим. Вот только этот верхний слой, мы его вжимаем в пластику и вытягиваем к центру с одной и с другой стороны. Далее, используя какую-то скалочку, я использую тонкий дотс, мы сглаживаем глину, прижимая ее к поверхности. Вот так, видите? Также придерживаясь формы капельки, чтобы листочек наш особо не деформировался. Тем же инструментом можно этой лопаточкой, можно вот другой стороной, либо используя иглу, мы наносим центральную бороздку на листочках, вот так ее прорисовываем по центру и добавляем боковые бороздки. Сначала я их просто вот так ставлю палочкой, а далее уже прорисовываю, делая их более глубокими, расширяя с края, придавая листочку реалистичный вид с одной и со второй стороны. Вот такой листочек у нас на этом этапе уже получился, и теперь я еще разочек пройдусь по этим боковым сторонам, чтобы сделать их четче. Теперь на данном этапе, смотрите, у меня получился такой листочек, но у меня есть на инструменте вот такая шероховатая поверхность. Она также присутствует на ножичках. И вот этой вот ребристой стороной я сейчас прокатаю каждую из сторон листочка. И еще раз прорисую наши бороздки, чтобы сделать их плотнее и более заметными. Друзья, ну вот так просто и быстро парочка листов у нас получилось. Теперь их можно использовать по назначению. Делать с ними колье, делать броши, делать, допустим, серьги или использовать их как подвески.
Все что угодно, все что вашей душе угодно. Смотрите, вот такие я листочки сделала, да, и по типу этих листочков я еще поэкспериментировала и добавила побольше коричневого по краешку. И еще я немножко эту коричневую глину после того, как прошлась инструментом и приклеила ее к поверхности, я ее дотсом с маленьким шариком еще немного вытянула. То есть у меня получилось вот этот вот рваный такой край, который еще больше похож на реалистичный листочек. В этом листочке рисунок я наносила не по краю, а в хаотичном порядке просто на саму заготовочку такой каплевидной формы. Далее я просто обрезала краешки листочка, сделала их большой формы, 3-4 вот таких сделала среза, и уже далее просто дотсом прочертила полосы по всему листочку до центра. Просто подогнула края, и вот такая вот заготовочка у меня получилась. А так как я обещала, что сделаю с этими листочками осенние серьги, то я хочу их повесить в итоговом варианте на колечки, а основа у меня будет на металлическом гвоздике. Я делаю отверстия под кольца. Делать их можно зубочисткой или спицей. И сейчас я подберу пластику, которая у меня будет сверху находиться. Так как сейчас в моде всевозможные золотые элементы, то я воспользуюсь черной полимерной глиной, которую покрашу золотой пудрой. И это будут у нас основы под гвоздики. Тут я также отрезаю 2 отрезочка глины. Катаю шарики. Я сразу эти заготовочки буду размещать на плитке, на которой буду обжигать, чтобы мне их не деформировать, а сразу спокойненько поставлю их в духовую печь. Вот таким образом я расплющиваю каждый шарик на поверхности своей плитки. И сейчас я возьму дот с шариком, вот так пойдусь по поверхности, придавая неровную форму своей заготовки. Берем наши золотишки и покрываем обильненько всю поверхность золотом. Сейчас снимем лишнее салфеточкой, и можно отправлять заготовки на первичный обжиг. Вот так мои заготовочки выглядят после обжига. И перед повторным обжигом приклеиваю швензы к обратной стороне сережек. И также, чтобы закрепить на них листочки, нам нужно сюда добавить металлические пины. Вот таким образом я разминаю пластику, 2 лепешечки, по центру вставляю пусеты, использую 2 пина, закручиваю один из краешков в петельку и вставляю их на заготовку. Вот таким образом я приклеиваю швензу к обратной стороне сережки. По-хорошему можно было бы ее уже пройти с лаком, чтобы перлексы не оставались на пальцах. Лак от компании Артефакт, сейчас я его покажу. Вот, он не боится обжига, то есть можно было бы покрыть, но я что-то не додумалась сразу. И из-за этого испачкала всю свою глину. Вот так вот распределяю пластику до краешка. Там, где считаю нужным, вставляю пиночек и опять же скрываю его под слоем глины. Когда все будет готово, мы вот эти круглые швинзики отправляем на вторичный обжиг. Всегда с использованием блестящих каких-то элементов используйте лак, потому что при контакте с одеждой или с кожей, как видите, он остается на поверхности. И если ваши работы будут носить, ладно, когда сами, а если это еще на продажу делается, то, конечно, это не профессионально. Я спрятала швензы. Такая заготовочка смотрится так вот тоненько. Так, друзья, мои заготовочки обожглись, уже остыли. Вот таким образом они у меня выглядят. И сейчас нам нужно покрыть лаком как сами швензы, так и листочки. Я покрываю лаком от компании Артефакт. Прелесть этого лака в том, что он отлично ложится на поверхность. Даже когда на поверхности довольно сложный рисунок, лак не пузырится, он быстро высыхает, он практически не имеет запаха, и работать с ним очень удобно. Также его можно наносить в несколько слоев, можно делать довольно толстый слой этого лака, он не трескается. Вот таким образом я покрываю заготовки, и точно так же я покрою лицевую сторону листочка. Когда плотный слой лака, то вот, допустим, на прожилках сейчас будет видно, он до высыхания имеет небольшую белесость.
но когда уже заготовка высохнет, он впитается, и вот этот эффект белесости, он пропадает, лак становится полностью прозрачным. Еще такой интересный момент заметила, когда вы покрываете заготовки лаком, беря его просто из баночки, то после высыхания лак имеет легкий глянец. Но если потрясти баночку, если вам нужен супер классный глянец на поверхности, просто потрясите баночку, покрываете лаком. Видимо, те, которые находятся в баночке, они поднимаются, смешиваются в однородную массу, и получается такой очень видимый глянцевый эффект. Так, друзья, приступаем к сборке. И сейчас откусываем лишний хвостик пина, оставляя около 1 сантиметра длины. Далее скручиваем пин в петельку. Смотрим, чтобы он ровненько располагался на заготовке, не уходил в сторону. Открываю колечко и собираю элементы вместе. Все. Как видите, вот так быстро. Если бы я не объясняла весь процесс создания данных листочков и данных сережек, не учитывая время обжига, на создание вот такой чудесной осенней пары у нас бы с вами ушло около 10 минут. Затратность по глине также тут просто минимальная, они весят в районе 6-7 грамм. Друзья, спасибо вам за просмотр. Я надеюсь, что это видео вам пригодится в воплощении своих каких-то интересных, необычных идей. И если вам не трудно, то оставляйте ваши комментарии. Если ролик вам действительно понравился, оставляйте свои лайки. Любая активность под этим видео, она помогает в развитии моего канала и дает мне стимул для продолжения публикации бесплатных мастер-классов и возможности делиться с вами какими-то идеями. Добавляйтесь в мою группу ВКонтакте, добавляйтесь ко мне в Инстаграм, оставляйте ваши вопросы. Я всегда на связи и всегда рада помочь и чем-то подсказать. Всего до новых встреч на моем канале.